Так, всем привет, друзья! Сегодня 18 мая. Я меняю шаровые опоры. И вот, на удивление, взял новую шаровую. Я ее, получается, разобрал. И тут я вижу, есть количество смазки. В принципе, достаточное. Некоторые шаровые вообще бывают абсолютно сухие. А здесь я, получается, снял защитный этот и увидел тут смазку. Ну, сейчас мы сюда маленько еще добавим и закроем обратно пыльник. А вот в таком состоянии у меня была шаровая старая. Ее все уже раздолбало, и поэтому они гремыхали на неровностях. Ну, сам процесс замены я показывать не буду, у меня уже на канале есть это видео. Сегодня вот я меняю, у нас уже на улице становится потеплее, 10-12 градусов где-то.